Всем привет! Сегодня у нас на ремонте Газель Бизнес с двигателем УМЗ-40-16. Заехала машина, значит, на ремонт с проблемой: выкидывает антифриз, закипает двигатель в системе эмульсия. В этот раз проблема очень редкий случай, значит, микротрещина прямо на головке можно увидеть невооруженным глазом. Значит, какая-то часть антифриза уходил прямо вовнутрь двигателя, то есть под клапанной крышкой, и образовался эмульсия. Какая-то часть прямо в сторону коллектора. Здесь ее можно увидеть прямо четко, прямо очень хорошо видно возле третьего цилиндра между клапанами. Короче говоря, решили заменить головку на новую, и здесь начинается настоящая проблема, что и была причиной съемки видео. После сборки начал запускать двигатель и сразу же услышал такой необычный стук. Стук был именно под клапанной крышкой. Значит, обнаружил стук после того, как несколько раз скрыл клапанную крышку. Давайте посмотрим причину стука. Значит, проблема в самой отверстии в головке под штангу. Значит, отверстие под штангу расположено немножко дальше от клапана, где-то на пару миллиметров. Значит, это у нас отверстие 8 штанги. Когда штанга отпускается вниз до конца, головка штанги упирается прямо в угол отверстия. Тем самым начинается такой странный стук. То есть штанга немножко запаздывает, и дальше появляется стук. Короче, решил немножко подточить штангу, чтобы компенсировать стук. И давайте послушаем, что из этого получилось. Если заметили, стук появляется с интервалом секунда-полтора. Итак, решение проблемы. Появляется два варианта. Первый — это у нас снимаем головку, увеличиваем диаметр отверстия. Второй вариант — это коромысло. Значит, давайте попробуем выбрать второй вариант. Итак, поехали. Короче, спустя некоторое время, значит, хорошенько изучил коромысло, посмотрел и заметил вот такую штучку, интересную штучку. Значит, каждое отверстие под коромысло, то есть каждое отверстие в коромысле под регулировочный болт находится по-разному. То есть один ближе к коромысле, второй немножко чуть подальше. Короче, нашел старое коромысло, ось коромысла, и оттуда снял одну штуку. Коромысло более такой нормальный, еще работоспособный. Короче, выбрал такую коромыслу, которая отверстие максимально находится дальше от коромысла. Давайте попробуем сравнить.
Итак, как видите, с левой стороны у нас находится родное коромысло, отверстие ближе к кулачку. А с правой стороны находится другое коромысло, которое будем ставить. Здесь отверстие находится максимально дальше от кулачка. Разница примерно пару миллиметров. Давайте все это дело соберем и послушаем двигатель. Чтобы сравнить, давайте для начала послушаем до замены коромысла, а потом после. Итак, на этом на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, видео будет кому-то полезным. Не забудьте подписаться на канал и поставить на колокольчик. Всем до скорой встречи, до нового видео.